О чем вообще? Вы, по-моему, по историк. Мы с вами общались уже. Возможно. Да, я историк. Вы там это самое... Только это вы переписываете. Вы переписываете русский народ, переписываете украинцев. Замечательно. И новая история у вас появляется. Когда мы и стали учебники, переписывать? Учебники сочиняйте. А -а -а. Когда мы стали русских украинцев переписывать? Ну как? Вы сейчас называете... Вот, допустим, украинцы были там в 13-15 веке. Вы говорите, украинцев были. Кто вам ну, вы же приводите к историка Московского, как он блин, Данилевский. Данилевского, да. Угу, вот он конкретно там называет с 15 века, что там украинцы живут. Украина называет эту территорию. С 15 века появляется упоминание о том, что эта территория да. называется Украиной. Но население себя называло русскими. Не русскими, а русскими. А вы себя называли